Мы рады приветствовать вас на студенческой весне факультета романа германской филологии. Сегодня вашему вниманию предстоят наши замечательные, талантливые студенты, оценивать которых будет наше многоуважаемое жюри. Итак, педагог высшей категории, лауреат международных конкурсов, музыкальный ассистент мюзикла «Дюймовочка», Воротникова Елизавета Александровна. Заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, балетмейстер-постановщик, художественный руководитель народного ансамбля «Танцы радость» Валяс Людмила Геннадьевна. И председателем нашего жюри является режиссер-постановщик, сценарист, художественный руководитель театра «Пространство» Максимова Любовь Александровна. А я рада сообщить вам, что мы начинаем. Однажды мы перестанем разрываться между двумя Синдбадами и тремя Гамлетами. Тогда выбор будет стоять, пожалуй, между талантливым и тщеславным, не в пользу тщеславного. Тогда за деньги в театре можно будет купить не роль, а место в зрительном зале. Тогда на каждой сцене будут феерии, трехактные драмы, моралите, да хоть постарали. А сейчас постарайтесь, отыщите мне правду, глубинный посыл, моральную теорию хоть в одной, искусной и платной, одиозно-шаблонной истории.
У меня не смывается грим. Возьми мое средство. Кстати, что там по гонорару? Заказ был не дурен. Бумажки, бумажки, большой купюрообменник. Ой, я так устала. Признаться, все так надоело. Не нравится? А мне забавно. Я даже рада, что отец направил меня сюда когда-то. Ты и так богата. К чему тебе весь этот фарс? Едва ли место есть талантом. А тебе есть что предложить? Ну, скажем, парочка идей. Я вычитала их в трактатах об искусстве. Об этом говорили Деганкур. Напомни, не об этом ли ты год назад вещала? Нет, я ценю твои познания, но будем же честны. Тебя волнует это все едва ли больше, чем меня. Немного в шоке, не находишь? Изнанка твоего мирка не так уж хороша. Как там глаза? Не сильно их засыпали осколки? Ну, как тебе такая правда? Подготовьте отчет и сделайте выписки. Да, конечно, все по секретным документам. Да, все верно. Номер счета записан на обратной стороне визитной карты. И напомните, выполняйте, уже поздравляю. Привет. Спектакль имел блистательный успех. Мои артисты чисто дарование, ты согласен? Скажи, как много платишь этим дарованием за безразличие к творению, отец? Прости великодушно, я тут подслушал твоих талантливых актрис забавный диалог. И то ли я оглох, то ли они и вправду говорили, что твой театр — некролог всех композиторов, художников, танцоров, драматургов, музыкантов, тех, кому творческий алтарь святыня, как в детстве ты меня учил. Увы, не всех артистов мир деньгами наделил. А это, очевидно, решающий здесь фактор. Совсем недавно я стал частью твоей труппы. За сколько куплено предательство твое? Драматизируешь, сын мой. Я помню все, чему тебя учил. Однако жизнь сложнее. Судьба давно минувших дней к нашей семье была не слишком благосклонна. Я не предатель, и Дионису не враг. Да, первые заказы мне давались нелегко, ведь я хотел бы воплощать идеи виртуозов. Но будь же справедлив ко мне. Моя семья дороже, чем искусство. Благополучием, в котором был воспитан ты, признательнее эксцентричным меценатом. Как бы я хотел, чтобы ты смог достичь иного. Да, господин премьер, все для вашего банкета уже готово.
Ладно. Суть рассуждений вполне ясна. Только трон искупил ваш. Шагры. И ваш виды передвижный. Жалкий. Наденьте перчатку. Снимите перчатку. Крысолов уже начал играть на флейте похоронный марш для вашего театра. Я помню, что ты говорил, отец. Искусство живо, искусство дышит, оно вечно. Но такие, как ты, твоя ущербная свора, бесхребетных валютных талантов его калечат. Я пойду по иному пути. Ты так никогда не сделаешь, ведь мне не нужно просить разрешения. Я соберу на подмостках тех, для кого постановка – идея, а не способ обогащения. Не творец, а гурман-инвестор правит твоей театральной толпой. Я лучше останусь без денег и славы, чем продамся и стану тобой. How do we fall in love? Harder than a bullet could hitchhike.
расходятся быстро. И уже к вечеру город кипел новостями о том, что сам сын директора театра покидает труппу отца, весьма оптимистично объявив о наборе той новой, что традиции вызов бросить посмеет. Но вот глаголом как-то он не сжег сердца, и, в общем, скепсис ощущался. Колкие слухи, злорадные сплетни, душат презрением, красятся забвением. Вы нам не верите. Каменным крошевом трется сомнение в ваших словах. Ждете игры? Театрального зрелища? Так, повторение сделок отца? Значит, теперь дело принципа. Я вручаю карт-бланш себе сам. Не искайте зубы. Мы сами зубастые. Сами кусаемся. Не вам по зубам. Идите к черту! Или к черте. Отсчет пошел. Рубикон перейдет. Все по местам! Под слезами мельпомены тают горы. Снега сходят с вершин и целуют мои голые пальцы. Струны лиры своей и струны души терпсихора вырвав переплела вокруг моих рук. У меня коматоз от бесчетных и столь же привычных, сколь удушающих дум. Вы мое естество осквернив бросаете в просмоленный пепел. Обреченность. Голоса в подкорке жадно шепчут: забудь свои муки, отринь свои слабости, окунись в пороки, бросайся, как в руки, подставленные для других без доверия оглядки. Пыль на моих плечах, на город падает тьма, в темноте мои слезы ярче. Что вам не говорит только боль? Удушающий смог, искажающий смрад, черный дым и туман, иссохнувший мох, кислота под дождем, серый порох и страх, лепестки бусины, цвет я горю! Отпустите! Мне вольготно без вас, я не вижу ваш свет. Бусины, лепестки, аконитовый цвет. Мне отравленный стрел посылает нужды нет. Вы зачахнете, прежде чем наступит рассвет. Позабыли завет, навели марафет. Разве для красоты создается портрет? Разве ради похвал танцует балет? Разве ради молитв возведен минарет? Разве можно создать без идеи сюжет? Но отриньте терзания, вассалы мои. Вы творцы, я даю вам карт-бланш. Вам подскажет меня музыка скалы. Только слушайте, когда падают камни, там я. В переливах теней, в их игре тоже я. В душном запахе цветочных садов тоже я. В ваших умах и сердцах теперь тоже я. Сам пошел плясать. Наплясался, наигрался с доброй волей, возвращался скотчем на крыльцо, удар его кольцо. Может, наконец садится перед монахом, конрезится зеленым лугом. Лугом ходят девочки кругом, девки не нашел, кто в долы пришел. Целовал, раздушей вызывал, закричал ура. Ой, ура, сочинила себе беда, да не малая.
be drawn to the void. See your energy becomes something I bleed on my see. Opposite to the view, but every feel we go. I'll say it's me lying, catch it to surrect. I'm bullet, tell me nothing, tell me big girl. We now let you down, now bucket is the hands for them. All in that you are. Наш день настал. Всех, кто желал эмпиричного провала, придется разочаровать. Мы вышли в свет, чтобы блистать. Вы нам не спутаете карты. Ты здесь, отец? Я рад тебе. Не думаю, что твоя труппа как-то пострадает. Я не конкурент. Твоим инвесторам надо будет заказывать. Ты им интереса нет. Дарить аплодисменты тем, кто ниже их в социальной эстраде. Поздравляю. Ты много сил и чувств вложил в талантливое представление. И ты заслуживаешь свой триумф. Возможно, ты не примешь моих слов. Но как же я горжусь с тобой. Я хотел бы остаться и услышать мажорный заключительный аккорд твоего шоу. Могу я? Отец. Да, конечно. Знаешь, прости. Я несправедливо наговорил тебе так много. Я вспылил. И ты не предавал искусства. Ну, или как это. Ради семьи любой путем на это. Спасибо, пап. Ты дал мне все, чего желать возможно. И это мой черед. Я докажу, что все, чему ты научил, не улетучилось бесследно. Я рад тебе сегодня здесь. Могу я попросить об одолжении? Конечно. Антракт кончается, пап. Помнишь, как ты учил меня играть и петь? Вот к чему ты клонишь. Ты принципы сменил, но ведь талант от них и не зависит. Спой здесь, пап, спой для всех. Да, у тебя еще заказов миллионы, но в этот вечер будь со мной на сцене. В нашем триумфе и твоя заслуга. Споешь? Споешь. Матерых и щенков кричат загонщики и лают стыда рвоты. Кровь на снегу и пятна-красные флажков. Нет на равных играет
Бегают с волками егеря, но не дрогнет рука. Отразив нам свободу флажками, бьют уверенно наверняка. Волк не может нарушить традиции, видно в детстве слепые щенки. Мы, волчата, сосали волчицу и всосали нельзя за флажки. И вот охота на волков идет охота на серых хищников, матерых и щенков. Кричат загонщики и лают псы до рвоты. Кровь на снегу и пятна красные флажков. Наши ноги и челюсти быстры. Почему же, вожак, дай ответ? Мы затравленно рвемся на выстрел и не пробуем через запрет. Волк не может, не должен иначе. Вот кончается время мое. Тот, которому я предназначен, улыбнулся и поднял ружье. Идет охота на волков, идет охота на серых хищников, матерых и щенков. Кричат загонщики и лают псы до рвоты. Кровь на снегу и пятна красные флажков. Я из повиновения вышел, за флажки жажда жизни сильней. Только сзади я радостно слышал удивленные крики людей. Рвусь из сил, из всех сухожилий, но сегодня не так, как вчера. Обложили меня, обложили, но остались ни с чем егеря. Идет охота на волков, идет охота на серых хищников, матерых и щенков. Кричат загонщики и лают псы до рвоты. Кровь на снегу и пятна красные флажков. Продолжаем, друзья мои!
Я бы хотела поблагодарить за то, что пришли и посмотрели наш концерт, администрацию Башкирского государственного университета, администрацию факультета романо-германской филологии, всем нашим преподавателям, спасибо вам большое, всем зрителям, нашему любимому спорт-клубу, спасибо большое, что пришли. И, ребят, вам тоже огромное спасибо, я вас всех очень сильно люблю. Сейчас я бы хотела предоставить слово декану факультета романо-германской филологии Газизову Рафаэлю Аркадьевичу. Добрый вечер, дорогие участники и гости фестиваля. Вот мы в очередной раз стали свидетелями такого завораживающего, яркого события, мероприятия, которое мы ждем целый год, да, готовимся. Поистину, фестиваль студенческой весны, фестиваль студенческого творчества является самым главным праздником. Я, честно говоря, очень сильно волнуюсь, очень завидую белой завистью нашим студентам, да, очень горжусь. Я хочу поблагодарить вас за очень такой серьезный, кропотливый труд. Спасибо вам. Все номера были по-своему хорошие. Я вот, честно говоря, не очень силен, вообще не силен в творчестве, в театре, но поддерживаю своих детей. У меня дочка сейчас учится в институте искусств, сын, младшая дочь ходит в школу искусств. Я понимаю, что нужно развивать свой творческий потенциал, потому что песня, танцы, они помогают по жизни, помогают отвлекаться от будней, от учебы. Но все-таки я хотел бы пожелать вам, помимо дальнейших творческих успехов, также сил на окончание этой сессии. Мне, как декану, очень важно, чтобы были в итоге четверки, пятерки в наших зачетках, да? Конечно же, и мы вспомним, что вы нас отставили в честь нашего факультета. Это не забудем, галочку поставили на себя. Я очень благодарю также жюри, благодарю, что вы нашли возможности и время оценить наших студентов. Надеюсь, что мои студенты нас всех не подвели. И, конечно же, будем надеяться, что в финале в Ставрополе будут участники нашего университета. Я очень на это надеюсь. Спасибо большое. Уважаемые наши гости, во-первых, я обращаюсь к вам, потому что это большая честь. Огромное спасибо жюри. У них был очень сегодня тяжелый и долгий день. Я надеюсь, что мы тоже были ярким пятном сегодня. Но самое главное, самый дорогой для нас — это зритель. Благодарный зритель, потому что все, что мы делаем, мы, конечно, делаем для вас и ради вас. И хотим фидбэк. Аплодисменты. Возможно, я не буду объективной, но мне всегда кажется, что ФРГ был, есть, остается, всегда будет очень уникальным факультетом, самобытным, что мы запомнимся в ваших сердцах, и что наш посыл, любовь к искусству, это как раз то, что нас здесь всех объединяет, потому что порой задаешься вопросом, академия ли это искусств, или это хореографическое училище имени Нагиева, но прямо одна радость и счастье, что мы можем приобщиться к этому великому миру искусства. Благодаря вам, ребята, не мы вас учим, а вы нас учите. Это для нас большая радость. Конечно же, слова благодарности хочется сказать всем без исключения, но есть еще очень особенные люди, без которых этот праздник просто бы не состоялся. И я думаю, что вы не будете против, если мы их позовем, покажем вам. Страна должна знать своих героев. Во-первых, я бы хотела пригласить сюда нашего самого главного идейного вдохновителя. Это Алису Гумеро. Алиса, это вашим актерам. Конечно же, вдохновение всем на будущее. Мы надеемся, что вы будете нас радовать и встретить. Спасибо большое.
изящно ножкой ножку бьет и заставляет нас всех держать спинку. Мисс Грация и руководитель нашей балетной труппы Анечка Корженевская. Ну, конечно, ее питомица. Продолжаем. Ну что, есть, однако, и визитная карточка факультета. И тут поступило предложение переименовать ансамбль Can You Dance вопросительный знак в Glorious Can You Dance восклицательный знак. И, конечно, это наша Камилочка любимая. На самом деле я до конца не верила, потому что это космическая скорость. Но мне кажется, если их попросить побыстрее, они справятся. Так, ну что ж, мы продолжаем. Этот человек просто будет звуками музыки в наше историческое здание в 8 утра. Софи, ты прекрасна, ты наша любовь. Наверное, вы не знаете, но наши девочки — это рукодельницы. Они все делают своими руками. За ночь пошили костюмы, придумали сценарий. И, конечно же, дизайн, декорации — все это у нас Регина Сарманаева и ее команда. Есть очень особенный человек, так скажем, он давно с нами. Сколько я помню, он с нами. Мы всегда восхищаемся его талантом. Сегодня у него температура 39, но он на сцене. Данечка, ты золото. У нас есть еще один герой. Это Егор, наша техподдержка. Егор. Спасибо большое. Столько харизмы привнесла на наш факультет эта замечательная, чудесная, рыжая девушка, что мы не можем просто ее не отметить. Ну что, it goes on and on and on, 'cause we're all chained to the rhythm. Но кто задает нам этот тон и ритм? Это сердце. Это наше сердце, ум, честь, совесть и душа. Это наша душа и наш любимый культурник Даша Труш.